Kisa. Пойдем. Пойдем домой. Пойдем. Пойдем домой. На. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс-кс-кс. Увидела землянику. Сейчас покажу вам. Так вот. Вася, Вася, пойдем домой. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вася. Кс-кс-кс-кс-кс. Вася. Мне кажется, пойдет дождь. Посмотрите, какой лес красивый рядом с нашим домом. Вася! Все, исчез куда-то. Вот там бывает земляника. Сейчас проверим, есть или нет. Смотрите, какой красивый лес. Очень красивый. Очень красивый лес. Так, сейчас будем смотреть землянику. Если найдем. Слушайте, вот она земляника. Ну, она, конечно, маленькая, но земляника есть. Вот она земляника еще. Смотрите-ка. Ну, тут чуть-чуть. Ребята, земляничное поле. Очень много земляники. Смотрите, сколько земляники. Вот она еще. Вот она еще. Да, кстати, земляника есть. Надо будет выйти. Взять ведерочко маленькое и выйти. Очень много земляники. Друзья. И лес такой красивый.
Друзья, я не знаю, что это такое. Помогите мне разобраться, что это такое. Очень много. Не пойму, что за ягода. Друзья, вот такое вот утро прекрасное. Смотрите, какой лес рядом с нашим домом. И вот так вот каждое утро я выхожу и наслаждаюсь природой. Смотрите, какие высокие деревья. Огромные. Всем пока, друзья.